По дороге сбился я опять с пути. Странник повстречался утром на моем пути. Как идти мне дальше, я просил совет мне дать. Странник до отъезда все успел мне рассказать. Только всегда туда, где живет мечта. Там у горизонта светит мне моя звезда. Только всегда туда, где живет мечта. Там у горизонта светит мне моя звезда. Если я сбиваюсь, если трудно мне пути, и нет сил добраться, очень тяжело идти. Я смотрю на небо, что совет мне кто-то дал. Звезды мне пропели странник. Путешествие в Агурское ущелье к водопадам – это один из самых живописных туристских маршрутов. Идя по тропе, мы увидим, кроме водопадов, многоярусную растительность, обилие вечно зеленого подлеска и лиан, реликтовые растения и многое другое. Ущелье прекрасно в любое время года. Однако река Агура, протекающая по узким каньонам, полноводна лишь в сезон дождей, весной и в начале лета. Если лето и осень слишком знойные, то водопады мелеют и даже вовсе могут пересохнуть, оставив после себя только высеченный в скалах рельеф. В небольшой роще справа поляна Высоцкого, который посещал эти места вместе с Мариной Влади. Участок оборудован сиденьями в виде пней. Здесь частенько местные жители и гости Сочи отдыхают в компании любимого барда. Исследователи в названии реки Агура находят несколько смыслов. Агура может означать как огонь, так и мелководье или скала. Также связывают с греческим словом агора, то есть торговая площадь. А наиболее авторитетной версией является весьма неприятный перевод – пахнущая серой или тухлая. В этом месте внизу вода Агуры приобретает молочный цвет,
а запах воздуха становится не совсем приятным. Это выходы сероводорода. Дальше по тропе его не будет. Берет свое начало река в ответвлении хребта Олег в 10 километрах от Черного моря. Само ущелье было труднопроходимым и небезопасным. Первая тропа была прорублена в скалах в 1911 году усилиями Крымско-Кавказского клуба. При входе на территорию заказника оплачивается экологический сбор – 100 рублей. Рядом интересная деревянная скульптура орла. До первых водопадов на расстоянии около километра тропа доступна почти всем возрастам. Но это только не после дождя. В непогоду здесь и далее по тропе, особенно между средним и верхним водопадами, становится очень скользко и опасно. Нужна хорошая спортивная обувь. Деревья, корни, скалы покрыты зеленым мхом. Это первый признак чистейшего воздуха. Там, где нарушена экология, мох не растет. Деятельные воды Агуры тысячелетиями создавали этот рельеф, шлифуя скальные породы, проделывая узкие расщелины, вымывая углубления и создавая водоемы и озерца. К одному из водоемов мы приближаемся. Тропа резко спускается к реке, поднимается к пешеходному мостику, перебрасывается на другой скальный берег. Здесь, на гранитных глыбах, тропа исчезает.
Мы у водоема с таинственным названием «Чертова купель». В узком каньоне просматривается небольшой двухкаскадный 6-метровый водопад. Бурные струи, не спадая вниз, вымыли в гранитном грунте углубление глубиной около 3 метров. Слева от купели, в гранитной отвесной стене, природа создала двухъярусную пещеру глубиной около 9 метров. Это чертова нора. На самом деле здесь очень красивая природа и умиротворяющая обстановка. Ничего грозного, что оправдывало бы эти названия. Но пора в путь. Идем далее по тропе к первому нижнему водопаду. Резкий крутой взлет, и мы снова в пути. С каждым извилистым поворотом тропа открывает нам все новые и прекрасные виды. Интересно наблюдать за горной растительностью.
Далее узкая тропа ведет нас сквозь густой лес, а слева вверху, сквозь листву, просматриваются обнаженные орлиные скалы. С этим названием связаны древние легенды. Вот одна из них. В далекие былые времена бог Прометей жалился к людям, и поскольку сам был властелином огня, подарил его людям. Разгневались остальные боги и приковали Прометея к отвесным орлиным скалам. Каждый день прилетал к скалам жестокий орел и клевал у него печень. Жалилась к Прометею девушка Агура из ближайшего аула и стала по ночам приносить ему воду и пищу. Когда боги узнали об этом, то в наказание сбросили девушку со скал в глубокое ущелье. Разбившись о скалы, она превратилась в реку Агура, которая протекает в ущелье до сих пор. Поднапрягся Прометей из последних сил и разорвал свои оковы. В память об этих событиях на вершине орлиных скал установлена скульптура Прометею, разрывающего оковы. У самой тропы растет могучее дерево, мимо которого ни один турист не пройдет равнодушно. Раздвоенный внизу ствол позволяет путникам укрыться от дождя в непогоду. Но как не сделать здесь снимок на память? И снова тропа петляет, извивается, обходит громадные глыбы и смело взлетает на легкий мостик через неугомонную Агуру.
Доносится шум водопада. Сквозь яркую листву деревьев просматривается поток воды с шумом падающий с 18-метровой высоты. Мы у цели. Это первый или нижний водопад. Он двухкаскадный. Общая высота составляет 30 метров. Слушайте внимательно. Кому? Власти? Верхний каскад в истоке труднодоступный, падает под углом к нижнему и составляет 12 метров. Впервые этот водопад я видел в 70-е годы 20 века. Но пора в путь дальше. Расстояние между первым и вторым или средним водопадами небольшое, всего в 20 минутах ходьбы. Какие трудные эти полчаса! Куда девалась эта милая и безобидная тропинка? Она стала очень узкой, часто прижимаясь к скалам, то петляя среди них, то круто взмывая вверх. На отвесных многометровых обрывах установлены перила. Неудобства доставляют выступающие голые глыбы камней и корневища деревьев. Встречаются корявые валуны и выемки. Местами ступеньки вырублены в скалах. Ну вот и второй водопад. Высотой 23 метра. Место упадения воды в котлован неприступно, так как его окружают обрывистые скалы. И увидеть можно только с высоты. Выглядит он намного величественней, чем первый. Надо побрызгать сюда. Там мало людей. Не добавить. И снова в путь. Вперед к намеченной цели. До третьего водопада нужно пройти по крутым извилистым скалам всего 350 метров. Виды, открывающиеся перед глазами, захватывают дух. Высота и простор. Ни одно фото не может передать эти красоты и впечатления.
Хорошие скалы. Мы пройдем их. А я вас запечатлил, героический ваш подъем. А что, мне интересно же будет тоже. Нормально. Только вперед. Давай вперед. Вперед. Да. Там такая дорожка. Вон там. И вот там. Вот так. Метров 50 минут. А вот и цель. Третий водопад имеет высоту 21 метр. Поток воды, не спадая с небольшого уступа, попетляв между мокрых и скользких глыб, обрушивается вниз сначала узкой струей, дробится о скальные острые выступы и постепенно расширяется, и затем раздваивается на два потока. Красочное зрелище. А в солнечные дни ко всему этому добавляется еще и радуга.
Поднявшись выше по тропе, мы оказались на ровной полянке, названной туристами Поляной Слетов. Здесь часто проводятся различные туристские мероприятия. А наша группа, состоящая из 3 человек, столкнулась с проблемой, куда идти дальше. Отсюда есть 3 пути. Вернуться назад вниз по тропе, подняться на Орлиные скалы по крутому левому склону или пойти вправо по очень длинной, все время с подъемом тропе на гору Ахун высотой 663 метра. С Орлиных скал и вершины горы Ахун есть возможность уехать на транспорте. Учитывая довольно позднее время дня, наш возраст и усталость, мы приняли решение пойти по короткому, но очень крутому подъему на Орлиные скалы, возвышающиеся над дном ущелья на 120 метров и на 380 метров над уровнем моря.
Хорошо отдохнув на Орлиных скалах в компании с Прометеем и туристами, мы стали спускаться по твердой горной дороге вниз в Мацестинское ущелье, всемирно известной водолечебницы Мацеста. На этом наше путешествие заканчивается. Взяв такси, мы с комфортом вернулись к Удебсту, в гостиный дом у реки. За просмотр фильма лайки ставить не обязательно. Фильм создан для своего и вашего удовольствия. До новых встреч!